Всем привет! Столкнулся с такой проблемой, то что ГУР туго работает, когда холостые обороты. Ну вот, а когда подгазовываешь, то нормально все хорошо работает, крутится и справляется со своей задачей. Ну вот, и вот сегодня решил разобрать и посмотреть. Сейчас все покажу, расскажу. Вот, разобрать решил я, конечно же, насос. Первым делом смотреть, что и как с ним. Вот, это у нас здесь находится датчик, этот клапан. Ну вот, его мне посоветовали проверить. Вот его берут, снимают, достают вот эту трубку, потом контрагайку, и его достают. Там вот такой вот клапан. Вот. Иногда он просто засоряется или, ну, такой, или из-за переработки уже он такой шершавый становится, и иногда он не сбрасывает давление. Но я точно не знаю, как он там, его именно работа. Ну, примерно только. Так вот, его можно, не надо его всегда доставать или снимать, можно просто проверить вот кончиком отвертки или вот как я плоскогубцами, пассатижами. Вот так сейчас здесь будет видно. Вон точка вот эта, вот на нее нажимаем, ну слышно. Если он возвращается, то значит все в порядке. Пружина если его откидывает. Вот у меня откидывается нормально, он не застревает, ничего. Также, если что, чтобы знали на будущее, если вот так вот будете делать, да, и там вот масло играет немножко, ну вот, это нормально. Он прям плотно, прям не закрывает проходы. Может быть, просто насос уже устал у меня, потому что клапан у меня работает, все нормально. Но еще поменяем сейчас масло. И тогда уже будем смотреть, проверять, что и как. Потому что масло тоже было не очень. Видно, нет, вот чернючее все. Вот, заменим его. И тогда уже расскажем, да покажем, что и как. Кстати, на будущее, если что, будете делать, вот эта трубка, чтобы ее достать, и потом контрагайку вот эту откручивать там головкой. Ну вот там вот дальше по ней проходитесь вот так рукой, и там есть крепление ее. Нужно тоже ее открутить, что она легко потом достанется, и все. Так, все-таки я захотел достать его, посмотреть. Ну вот, и в принципе не зря. Если что, вот так вот держим наждачку и затираем. Только не сильно. Лучше по чуть-чуть, потом смотреть, чтобы он не застревал. Вот 1200. Вот, и так и затираем. А почему не зря? Потому что, если видно будет на камере, сейчас покажу. Тут есть зазубрины. Наверное, плохо очень видно. Не фокусируется что-то она. Вот. Ну, сфотографирую, покажу. Будет видно на фото. Ну вот, зазубрины сильные. Вот немножко надо пройтись, сделать. Сейчас мы сделаем. Ну вот так получилось. Думаю, почему камера не фокусируется, а я в масле руки дотронулся. Ну вот. Но чуть-чуть есть все равно видно, но на самом деле она гладкая. Это просто зазубрено. Вот так мы крутили, потом продули, помыли. Ну вот, что все было чисто. Ну вот, а теперь будем ставить, менять масло и посмотрим. Ну теперь все собираем. Ставим. Вот видите, вот так вот нажимаем. Оп. Возвращается, не клинит, значит все в порядке. Ну и еще, чтобы не должно быть зазубрин вот этих быть. Ну вот. Сильно тоже не пытайтесь его точить, потому что можно так доточиться, то что, можно сказать, будет вообще бесполезно. Ну вот. Все, вот так проверили, возвращается, все не клинит, все нормально. Все, теперь собираем. Так что, все-таки, как я думал, то, что он возвращается, можно не собирать, это неправильно.
лучше, ой, не разбирать. Лучше все-таки собрать это все. Ой, разобрать, посмотреть, убедиться, чтобы все было правильно. Так, ну вот, здесь я собрал. Теперь что у нас здесь с бачком? Бачок я не буду менять, я его просто почищу. Ну вот, так как я узнал то, что у нас в магазине, в моем единственный газ-центр, вот бачок стоит 1750 рублей. Это слишком дорого, конечно. Ну вот, так что я его просто сейчас сниму. Ну вот. И почищу. Но сначала нужно почистить всю систему. Вот я взял, снял здесь патрубок, сейчас будет видно. Так. Вот он был. Ну вот, и я его просто болт изолентой заткнул. Вот так. Так, а сам шланг, который вот от болта, он идет, вот он здесь был, вот клипсы под него, он вниз идет у меня, вот в эту канистру. Вот так мы сейчас будем прокачивать систему и обновлять ее новым маслом. Так, ну вот, завел я автомобиль, вот такая вот ерунда, оттуда выливалась. Я думаю, это совсем не то, что надо для этого ГУРа. Так что сейчас будем это все выливать и будем уже очищать хорошей жидкости. Вот это я взял АТФ Люкс Декстрон 3. Вот я почитал, как раз таки Декстрон 3 вот нам и нужен. Теперь мы сейчас будем заливать его и промывать систему. Ну что ж, ну вот и настал момент показать всю свою сегодняшнюю работу. Извините, ребята, конечно, забыл я записать, как было. Вот, но было, я вам сейчас покажу примерно как. Ну вот, например, я так сидел, да, и просто вот холостые обороты, и вот так руль берешь чуть-чуть, опа, и все, и он уже гудит, блин, и не справляется, вообще еле-еле идет. Но вот сейчас вот уже как-то, даже вот на холостых, я на земле стою, не на асфальте, но вот это легко. Вот, ну он уже крутится как бы. Немножко, чуть-чуть так упор есть, но он крутится, а то он вообще не крутился. А если вот 1000 оборотов будет, вот так, то он вообще крутится как штурвал на корабле. Ну, вообще мягко. Ну, сами видите. Еще одной рукой я как бы силы сильно не трачу. В общем, вот такой результат. А не записал я, как было, все потому что я уже разобрал насос, отсоединил клапан. И потом только вспомнил, а что я делаю и не записываю. Чем-то надо с вами поделиться. В общем, вот так, друзья. Так, теперь пойдем на улицу. Ну вот, сейчас проверим. Чуть покрутили руль туда-сюда. Вот 2 метки здесь есть. Вот. Минимальный и максимальный уровень. У нас все в порядке. Уже никуда не уходит. Как выгнать воздух, также я вам скажу, потому что я не сказал. Смотрите, все опустошили, промыли систему. Ну, вот как я показывал, то есть шланг отсоединяем в канистру. Вот, и желательно кого-то позовите, там, друга, товарища. То есть вы залили, потом завели автомобиль. Оп, ушел и сразу же заглушили. Ушло масло, опять подзалили. Потом опять завели, ушло масло, опять подзалили. Вот, и вот так вот, пока оно, когда вы уже шланг, конечно же, поставите на обратку. Вот, и вот так вот делаем, пока не будет уровень. Вот уровень уже все есть, никуда не уходит масло. Не давайте ему опустошиться. Вот, не уходит масло. Значит, все. Зовите кого-нибудь, пусть садится за руль. И начинаете влево, покрутили руль, вправо. И оно немного будет уходить, вы доливайте. И там уже по уровню дольете, вот так вы выгоните воздух.
Ну вот и все, почти закончили мы свою работу. Теперь самое трудное — это убирать за собой, инструмент собирать, все, порядок наводить. Все, всем хорошего дня, вечера, кто когда смотрит. Всем пока.